Злые топорами секутся, кулаками дерутся. А поутру там дождь, дождь, а до полуночи дождь, дождь. И дождь будет литься, и страшно и снится. Ой, Люшеньки, Люли, и страшно и снится. А свекровка бронится, а соседка косится. Ой, Люшеньки, Люли, и страшно и снится. А свекровка бронится, а соседка косится. А соседи все злые, ой, Люшеньки, Люли. И дождь будет литься, и страшно и снится. Ой, Люшеньки, Люли, и страшная снится. На улице дожди с ведра поливает, с ведра поливает, брат сестру качает. Как больно мне, как сердцу страшно, сердце. Снегурочки холодная для всех, ни для кого любовью не забьется. Но отчего ж обидно мне, досада сжимает грудь томительно, тоскливо. Глядеть на вашу радость. Отец Мороз, обидел ты Снегурку, но дело я поправлю меж безделок, красивых бус, дешевых перстеньков. У матери весны возьму немного, немножечко сердечного тепла, чтоб только лишь чуть теплилось сердечко. Пришел, приспел Иванов день. Гуляния в рощу, зашли за Снегурочкой и пристали к бабушке Марье. «Пусти, допусти с нами Снегурочку!» Марья не хотелось пускать ее, не хотелось и Снегурочке идти с ними. Да не могли отговориться. К тому же Марья подумала, а вот разгуляется ее Снегурочка. И она принарядила ее, поцеловала и сказала: «Поди же, дитя мое, повеселись с подружками, а вы, девки, смотрите, берегите мою Снегурушку, ведь она у меня, сами знаете, как порох в глазу». «Хорошо, хорошо!» – закричали они весело, подхватили Снегурушку и пошли гурьбою в рощу. Там они вели себе венки, вязали пучки из цветов и распевали свои веселые песни.
Подруженькины девичьи песни и пела с ними, но опомнилось сердечко ее печали. Почему-то она постоянно бьется. Девки смеются, женихов кличут, парни песни запели, а Снегурочка смотрит на них, но не чувствует в сердце своем той же радости и веселья, что у подружек. Смотрит на парней и спрятаться хочет. Заплакала Снегурочка, пошла в лес, в самую чащу к берегу озера, и стала матушку весну кликать. О, мать весна красна, родимая, в слезах тоски и горя, зовет тебя покинутая дочь. Из тихих вод явись услышать стоны и жалобы Снегурочки твоей. Кругом меня все любят, все счастливы и радостны, а я одна тоскую. Завидно мне чужое счастье, мама, хочу любить, но слов любви не знаю, и чувства
ласкаться, услышу брань, насмешки и укоры за детскую застенчивость. Сегодня, на ключике холодном умываясь, взглянула я в зеркальные струи и вижу в них лицо свое в слезах, измятое тоской бессонной ночи. И страшно мне, краса моя увянет без радости. О, мама, дай любви! Любви прошу, любви, девичий мама, пусть гибну я любви. Одно мгновение дороже мне годов тоски и слез. Дитя мое, великими дарами могу тебя утешить на прощанье. Последний час весна с тобой проводит. С рассветом дня вступает бог Ярила в свои права и начинает лето. Изволь, дитя, любовью поделиться готова я. Родник неистощимый любовных сил в венке моем цветочном. Сними его, присядь ко мне поближе. Смотри, дитя, какое сочетание цветов и трав, какие переливы цветной игры и запахов приятных. Один цветок, который не возьми, души твоей дремоту пробуждая, зажжет в тебе одно из новых чувств, незнаемых тобой, одно желание, отрадное для молодого сердца. А вместе все в один венок душистый, сплетясь пестро, сливая ароматы в одну струю, зажгут все чувства разом, и вспыхнет кровь, и очи загорятся, окрасится лицо живым румянцем играющим, и заколышет грудь желанная тобой любовь девичья. Зорь весенних цвет душистый белизну твоих ланит, белый ландыш, ландыш чистый, томной негой озарит. Барской спеси бархат алый опушит твои уста, даст улыбку цветик малый, не забудь, как красота. Роза розой залит.